Bonsoir à tous et à toutes. Добрый вечер всем. Je suis Corinne Valency, directrice marketing de la société DLG. Меня зовут Корин Валенси, я директор по маркетингу компании DLG. Je suis heureuse de vous présenter ce soir quelqu'un d'exceptionnel. Я очень рада, что сегодня вечером могу вам представить очень невероятного человека. Jean Bartomeuf est un des fondateurs de la société DLG. Это Жан Бартумев, это основатель компании DLG. Il est aussi ingénieur de formation. Он также ученый, инженер по образованию. Jean est ce que l'on peut appeler un serial entrepreneur. Жан– это тот человек, которого мы могли бы назвать серийным предпринимателем. Il a créé et dirigé plusieurs sociétés autour de la recherche et de l'innovation. Он создал и управлял многими компаниями именно в области исследований и инноваций. Son parcours l'a ensuite amené à diriger des projets de recherche en collaboration avec l'Institut Pasteur. И его опыт привел к тому, что он стал управлять различными проектами в области исследований в сотрудничестве с Институтом Пастер. C'est un homme de changement, à la vision tournée vers l'avenir. Это человек, который очень любит изменения, любит меняться, человек с видением будущего. Et c'est pourquoi il a travaillé sur le remplacement des procédés d'extraction d'actifs naturels par solvants, Именно поэтому он работал над заменой в процессе экстракции активных натуральных ингредиентов, над заменой использования растворителей par des procédés dits propres. чистыми способами, то есть без использования растворителей. Et c'est à cette occasion qu'il découvre la somme de connaissances inutilisées que constituent les ingrédients naturels, Именно таким образом он открывает для себя те многие знания, которые были еще не использованы на данный момент. ingrédients naturels connus depuis la nuit des temps par les médecines traditionnelles. И работает с натуральными активными ингредиентами, которые известны в нашей традиционной медицине уже испокон веков. Ces certitudes, issues de sa formation scientifique, sont ébranlées par l'incroyable efficacité de ces ingrédients. Его уверенность в том, что он делает вкупе с его научным образованием, потрясают нас в виде невероятной эффективности той продукции, которую он нам предлагает и создает. Il décide alors d'explorer ce domaine. Именно поэтому он решает работать в этой области. L'idée de créer les soins physio-cosmétiques est née. И таким образом и родилась идея создания физиокосметики. Bonsoir Jean. Добрый вечер, Жан. Bonsoir Corinne, bonsoir Tania, bonsoir à toutes et à tous. Добрый вечер, Корин. Добрый вечер, Таня. Добрый вечер всем. Je suis très heureux aujourd'hui de vous présenter les soins lifting intense. Я очень рад, что сегодня вечером представлю вам продукцию интенсивный лифтинг. Auparavant, si vous le voulez bien, je vais vous parler des soins physio-cosmétiques et de la façon dont on les développe. Если хотите, я вам расскажу вначале о том, что такое физиокосметика. Slide suivante. Nos soins sont fabriqués par les laboratoires Schwarz. Наша продукция создается компанией Schwarz, лабораторией Schwarz. Que je dirige Это та компания, которую я управляю, et qui ont été créés en 1991. и которая была создана в 1991 году. Et depuis cette date, nous créons et fabriquons des produits de bien-être pour les sociétés du secteur du MLM. Именно начиная с этого года, с 1991 года, мы работаем в области продукции красоты и здоровья на заказ для сетевого маркетинга. J'ai créé Direct Life Global et la marque Physio Cosmetics pour être encore plus près des consommateurs. И я создал компанию DLG именно для того, чтобы быть как можно ближе к своим потребителям. Et avec ces produits, notre objectif est d'apporter une réelle nouveauté au marché de la cosmétique anti-âge. И наша цель– это дать новое на рынке косметики в области продукции красоты и здоровья. Slide suivante. Aujourd'hui, il y a environ 80 000 marques de cosmétiques sur le marché. Нужно знать, что на сегодняшний день представлено где-то 80 тысяч различных брендов в мире косметики. Et malheureusement, on constate que la concurrence porte plus sur les budgets de publicité que sur les performances des produits. Но, к сожалению, мы можем заметить, что борьба среди них идет больше в сфере рекламы, а не за эффективность продукции. De façon plus simple, on dit que le plus gros budget de communication fait les plus grosses ventes.
То есть просто-напросто тот, кто больше дает рекламы, тот больше и продает. Le résultat de ça, c'est que très peu de moyens sont vraiment investis dans la recherche. А это значит, это говорит только о том, что практически все деньги как раз-таки уходят на рекламу, а не исследования. On a tendance à reprendre la crème de l'année dernière et on ajoute un nouvel ingrédient à la mode et tout ça fonctionne et ça suffit. Чаще всего дело происходит таким образом. Берется какой-то крем предыдущего года, который вышел в прошлом году, добавляется какой-то модный ингредиент этого года, и вот вам, пожалуйста, новая продукция. On nous parle de plus en plus d'innovation, mais tous les soins se ressemblent. На самом деле все нам говорят об инновациях, а средства на самом деле похожи друг на друга. Et au final, la question qu'on peut se poser, qu'on doit se poser, c'est où est le souci réel du consommateur dans tout ça? И на самом деле потребитель задает себе вопрос, а вообще в чем проблема? В чем моя Slide проблема? suivante. Physiocosmétique, c'est une ligne de soins qui a été créée spécifiquement pour le marketing de réseau. Физиокосметика – это продукция, это линия противовозрастных средств, которая была создана специально для сетевого маркетинга. Notre approche est donc totalement différente. И мы совершенно по-другому подходим к этому вопросу. Qu'est-ce qui caractérise des produits de marketing de réseau? В чем же разница? Premièrement, ils sont différents. Во-первых, они совершенно разные, они очень многим отличаются от других продуктов. Les concepts de produits sont uniques et très différenciés Мгм. de ce que vous pouvez Concepция- trouver en magasin. Концепция просто уникальна и совершенно отличается от всего того, что вы могли бы найти в магазине. Le consommateur de la vente directe souhaite quelque chose qu'il ne peut pas trouver dans les centres commerciaux des grandes surfaces. Потому что потребитель, прямой потребитель, на самом деле рассчитывает найти что-то новое, то, чего он не сможет найти просто-напросто где-то в магазине. Slide suivante. C'est là qu'il faut tout le support d'un laboratoire de recherche. Именно для этого и нужна была поддержка лаборатории, Chaque soin est différent. потому что абсолютно каждый продукт разный. Ils sont tous développés sur mesure et on ne fait jamais de copier-coller avec des formules de l'an passé. Это уникальные средства, это средства, разработанные на заказ, и мы никогда не используем формулу какого-либо крема или продукта прошлого года. Et nos chercheurs entretiennent une veille scientifique auprès des laboratoires de recherche sur le vieillissement cellulaire. Наши исследователи постоянно следят за всем новым в области клеточного старения. Et nous testons en permanence de nouveaux ingrédients que nous intégrons dans nos soins. И мы постоянно тестируем новые ингредиенты, которые мы включаем в нашу новую продукцию. Chaque fois qu'on crée un soin, qu'on crée un concept, Каждый Мы раз, cherchons- когда мы создаем какой-то новый продукт, мы создаем прежде всего новую концепцию. nous avons un seul objectif, obtenir des produits efficaces. И единственная наша цель, самая главная наша цель – это получить эффективный продукт. Slide suivante. Troisièmement, un produit de marketing de réseau doit être différencié et porter des valeurs fortes. Затем нужно еще сказать, что продукция для сетевого маркетинга должна обязательно отличаться от другой продукции. Il doit créer un lien émotionnel avec le consommateur. Это продукция, которая должна иметь эмоциональную связь с потребителем. Il n'y a pas de chimie dans nos produits. Нету совершенно никакой химии в нашей продукции. Tous nos soins utilisent des actifs d'origine naturelle Мы используем только активные натуральные компоненты, qui sont sélectionnés parmi les ingrédients utilisés depuis des millénaires par les médecines traditionnelles. и все это на основе векового наследия традиционной медицины. Les sociétés anciennes nous ont légué des actifs extraordinaires Oui, continue. aux performances insoupçonnées et pour qui c'est les assembler. Je comprends pas. Tu peux le dire autrement? Oui, ces sociétés nous ont légué des actifs extraordinaires pour qui sait les utiliser. Многие компании уже пытались достичь вот этих активных натуральных компонентов. En combinant ces sagesses anciennes au dernier développement des connaissances sur le vieillissement cellulaire, il est possible de formuler des soins qui agissent vraiment.
И мы понимаем, что знание клеточного метаболизма позволяет нам разработать новые средства, которые будут действовать на клеточном уровне. Et ça, c'est la spécificité de notre laboratoire. И это является спецификой нашей лаборатории. Это наше отличие от всех других лабораторий. Slide suivante. Et enfin, et c'est le plus important, И теперь самый важный момент заключается в том, pour qu'un produit se vende bien en marketing de réseau, il doit avoir un effet. это то, что если мы хотим, чтобы продукция продавалась в сетевом маркетинге, эта продукция просто обязана иметь результат, обязана давать результат. Il faut qu'il fonctionne, il faut qu'il marche. Нужно, чтобы она работала, эта продукция. Mais attention, pas à n'importe quel prix. Но очень важно, что мы должны достичь этого неважно каким путем. Il faut qu'il soit totalement sain et qu'il respecte la physiologie. Мы обязательно должны учитывать нашу физиологию, наше здоровье. Les produits physiocosmétiques sont sans parabènes. Вся продукция в физиокосметике не использует парабенов. Mais on a réussi également à éliminer tous les conservateurs. И мы смогли избавиться не только от парабенов, но также и от консервантов. Et on porte une attention sur la formulation pour limiter au maximum les risques allergiques. И мы постоянно работаем в создании формулы над тем, чтобы можно было полностью исключить риск возникновения какой-либо аллергии. Slide suivante. Bon, parlons maintenant de lifting intense. Ну что ж, давайте теперь поговорим как раз-таки о продукции интенсивный лифтинг. Qui est le premier soin de la marque Physiocosmétique. Это просто первая продукция компании физиокосметики, линии физиокосметики. Au laboratoire, on me demande souvent quel est le meilleur produit que nous ayons jamais développé. В лаборатории меня часто спрашивают, какой же самый лучший продукт из тех, которых мы создали. Très difficile de répondre parce que, au final, c'est au consommateur de répondre à cette question. На самом деле, мне кажется, нам сложно ответить на этот вопрос, потому что на этот вопрос должны отвечать потребители. Par contre, ce que je peux dire, et de façon totalement certaine, c'est que Lifting Intense est le meilleur, de loin, le meilleur produit de MLM qu'on ait jamais développé. Но то, в чем я точно уверен, так это то, что интенсивный лифтинг – это самая лучшая продукция в сетевом маркетинге на сегодняшний день. Il possède tous les ingrédients qui font de ce produit un véritable succès. И у него есть абсолютно все те необходимые активные ингредиенты, которые ему дают вот этот результат, такой успех. Slide suivante. Il est développé sur un concept unique et totalement différencié. Нужно знать, что это средство разработано по совершенно уникальной концепции. Il porte une histoire et des valeurs très fortes qui créent un lien émotionnel. Он сочетает в себе и богатый опыт, и истинные ценности, и благодаря этому у нас образуется связь с потребителем. Les consommateurs et les consommatrices qui l'ont utilisé aiment ce produit. Те потребители, которые уже использовали эту продукцию, они любят эту продукцию, они любят этот продукт. Mais surtout, c'est un soin aux effets anti-âge visibles immédiatement. Именно потому, что эта продукция дает мгновенный и сразу же видимый результат. Ce qui en fait un excellent produit de démonstration en MLM. Это замечательная продукция для MLM, для сетевого маркетинга. Et on peut vous le confirmer, pour l'avoir déjà expérimenté à plusieurs reprises, chaque fois qu'on a une démonstration réussie, c'est un nouveau distributeur qui rentre avec nous. И мы можем вам сказать, что каждый раз, когда эта продукция используется для презентации, у нас каждый раз подписываются новые дистрибьюторы. Slide suivante. Alors maintenant, rentrons un peu dans le détail à propos de ce produit. Давайте же теперь войдем в детали, скажем так, детально рассмотрим всю эту продукцию. C'est un soin en 3 étapes. Это средство в 3 этапа. Il aurait été impossible d'obtenir un tel effet avec un seul produit. И знаете, что на самом деле невозможно было бы достигнуть результата такой косметической процедуры только в один этап. То есть все 3 этапа, все необходимы. Donc on a conçu ce protocole qui est très proche d'un protocole de soins d'institut. На самом деле это настоящая косметическая процедура, которая похожа на процедуру в каком-нибудь косметическом кабинете. Tout en obtenant au final un produit qui est facile à utiliser chez soi. И прежде всего нужно еще сказать, добавить о том, что эта продукция очень проста в использовании у себя дома. Slide suivante.
Le premier produit que vous allez appliquer, c'est l'émulsion pureté. Итак, первый продукт из этой серии, который вы будете использовать из этого трио, это эмульсия чистота. Il s'applique avec les mains mouillées en faisant mousser comme un savon. Наносится очень просто, наносится влажными руками, и вы должны ее вспенить как мыло. Il a deux fonctions. Два аспекта. C'est d'abord un nettoyant doux. Прежде всего, нужно сказать, что это очень нежное очищающее средство. Il n'a aucun tensioactif au sulfate. Нет никаких сульфатов. Les tensioactifs sont des acides aminés extraits de pommes, Он сделан на основе яблочных аминокислот. ce qui les rend absolument pas agressifs. Именно поэтому он такой нежный. Et pour l'adoucir encore, on l'a enrichi en huile de coton. А для того, чтобы это средство, эта эмульсия стала еще нежнее, мы добавили туда хлопкового масла. Et deuxièmement, c'est un soin qui prépare pour le masque. Et ça, c'est une fonction très importante. Вторая функция этой эмульсии – это то, что она является подготовительным этапом перед нанесением маски. Slide suivante. Ça, c'est quelque chose que vous allez devoir expliquer pendant la démonstration. Вот то, что вы должны будете объяснять во время презентации. Il faut comprendre que la peau est constituée de cellules qui sont comme des petites briques empilées les unes sur les autres. Вы должны представить для себя, что же такое кожа, как она вообще представлена. Представьте, что это вообще кирпичики, что она состоит из кирпичиков. Plus on s'approche de la surface, plus les cellules deviennent plates pour finir complètement sèches. И эти кирпичики совершенно сухие и совершенно плоские, непроницаемые. Ceci les rend presque imperméables. То есть никакой проницаемости нету. L'émulsion pureté a une action émolliente sur ces cellules. А эмульсия чистота как раз-таки размягчает, она дает смягчающее действие. Elles vont donc se distordre et laisser apparaître des interstices. И именно таким образом эти кирпичики начинают отходить друг от друга, клеточки отходят друг от друга. Qui vont rendre la couche cornée perméable aux actifs. Именно благодаря этому и получается эффект проникновения в ороговевшие слои эпидермиса. Cet effet aussi va rendre la surface un peu rugueuse. Elle va présenter des micro-aspérités. Таким образом, поры кожи начинают раскрываться. On verra par la suite l'importance de ces micro-aspérités. И вы поймете дальше, почему это так важно. Deuxième produit, slide suivante, Второй продукт c'est le masque tenseur. – это маска-лифтинг. Le masque est très visqueux, il s'applique en film épais sur le visage mouillé. Каким образом наносится эта маска? Она наносится толстым слоем на влажную кожу лица и шеи. Lorsque vous l'appliquerez, il faudra bien lisser pour former une couche continue sur la totalité du visage et du cou. И когда вы будете ее наносить на кожу лица и шеи, вам нужно обратить внимание на то, чтобы она была нанесена везде и образовала бы на них сплошную пленку. Il est important que le lissage se fasse suivant les traits du visage. Очень важно, чтобы маска была абсолютно на каждом сантиметре вашей кожи. Ce masque a deux modes d'action. У этой маски два типа воздействия. Une action sur les tissus de soutien et une action en profondeur. Нужно сказать о том, что она воздействует на защитные ткани и воздействует в глубине, на глубокие слои. Slide suivante. Le masque contient trois biopolymères naturels. Эта маска содержит 3 биополимера. De la gomme d'acacia du Sénégal, Смола сенегальской акации, des carragénanes qui sont extraits d'algues marines, каррагинан – это тот продукт, полимер, который мы достаем путем экстракции из морских водорослей, et des biopolymères extraits du maïs. и также биополимер, полученный из экстракта кукурузы. Sous l'effet de l'oxygène de l'air, И благодаря кислороду, который содержится в воздухе, ces trois produits polymérisent ensemble et réagissent ensemble. они стягивают внешние слои кожи и действуют вместе. Et ces polymères forment un maillage très serré sur les couches superficielles de l'épiderme. И они, получается, таким образом стягивают внешние слои эпидермиса. En séchant, ils s'accrochent aux aspérités laissées sur la peau par l'émulsion pureté.
И затем, когда засыхает эта маска, получается, что она прицепляется, приклеивается к нашей коже благодаря эмульсии и чистоте, которая нам помогла ее размягчить. Et exerce un micromassage aux effets liftants et raffermissants. И будет оказывать микромассаж с лифтинг-эффектом. И будет C'est придавать ей упругость. l'effet lifting nommé pseudo-chirurgical. Это то, что мы называем эффектом псевдохирургической подтяжки. C'est quelque chose qu'on ressent physiquement lorsqu'on a le masque sur le visage. И вы знаете, когда у вас маска находится на лице, когда вы ее нанесли, вы это просто-напросто чувствуете. Slide suivante. Le deuxième effet du masque, c'est l'effet patch occlusif à libération prolongée. А второй эффект – это эффект окклюзивного пластыря с пролонгированным воздействием. Il faut comprendre que pendant le temps de pause, Нужно знать, что во время использования маски, когда вы ее нанесли, le soin lifting intense agit comme un patch transdermique. продукт интенсивный лифтинг будет воздействовать на вас как трансдермический окклюзивный пластырь. Il forme un film continu qui couvre tout le visage. Это пластырь, который будет покрывать полностью все ваше лицо, Qui adhère parfaitement à la peau который очень хорошо держится на коже. Он просто вот Et как qui- вторая кожа. et qui va libérer en permanence les actifs qui vont pénétrer dans l'épiderme. И будут проникать противовозрастные компоненты, которые содержатся в средстве, в кожу гораздо лучше. Ce flux d'actifs est encore favorisé par l'effet de l'émulsion pureté qui a permis de laisser apparaître des petits interstices entre les cellules. И все это как раз-таки благодаря первому этапу эмульсии чистоте, которая подготовила нашу кожу для того, чтобы все эти активные ингредиенты могли проникнуть туда. Tout le monde connaît l'utilisation, tout le monde connaît des patchs transdermiques. Je vais vous donner un exemple. Я думаю, вы все знаете, что такое трансдермический пластырь на самом деле. Tout le monde connaît les patchs qui libèrent de la nicotine pour les gens qui souhaitent arrêter de fumer. Вы знаете, что те люди, которые хотят бросить курить, они используют пластырь никотиновый. C'est exactement le même principe. Вот на самом деле здесь точно такой же принцип. Mais le flux d'actifs est très important. И это очень и очень важно. Je vais vous donner un exemple. Lorsqu'on utilise une crème de jour, Я вам дам такой пример. По сравнению с простым кремом, с дневным кремом с каким-нибудь. on met 1 millilitre de crème sur le visage. На лицо наносится где-то 1 миллилитр крема. Là, on a 10 grammes de masque très concentré sur le visage. А здесь у нас 10 грамм очень концентрированной маски, которую мы наносим на лицо. Donc vous pouvez imaginer que le flux d'actifs est très important. Вы представляете, насколько важна степень проникновения активных ингредиентов. Tout ça contribue à l'efficacité extraordinaire du produit. Именно благодаря этому и возможно глубокое питание эпидермиса. Slide suivante. Le dernier produit qui s'applique une fois qu'on a nettoyé le visage, Итак, как только мы уже очистили наше лицо, использовали маску, последний из 3 продуктов это là. сыворотка сияния. Sa principale fonction, c'est de restaurer le film hydrolipidique Ее основная функция – это восстановить гидролипидный слой, qui a été éliminé par les 2 précédents produits. поскольку гидролипидный слой, мы его смыли как раз-таки эмульсией чистота и маской. Et il complète également l'arsenal anti-âge Благодаря своим активным компонентам она оказывает противовозрастное действие. grâce à ses actifs. Именно благодаря своим активным компонентам. Защищает кожу и оказывает противовозрастное воздействие. Après avoir mis le sérum, on peut se remaquiller. После нанесения сыворотки сияния вы можете приступить к макияжу. Là, lorsque vous avez fini ce dernier soin, vous arrivez à la fin de la démonstration. Как только вы нанесли последнее средство из 3, сыворотку сияния, вы закончили вашу презентацию этим Pendant la средством. démonstration, il est important de bien expliquer ce qui se passe à votre И prospect. во время презентации очень важно, чтобы вы могли объяснить людям, что же происходит в данный момент. N'oubliez pas que le masque est un produit à effet immédiat Не забывайте, что маска – это то средство, которое дает мгновенный эффект, видимый эффект.
mais c'est aussi un produit à effet ressenti. Но это еще и продукция, которая дает прочувствовать результат, не только увидеть, но и прочувствовать. Donc il est très important, lorsque la personne ressent les effets, Поэтому очень важно в тот момент, когда человек чувствует эффект. de pouvoir lui expliquer ce qui se passe sur sa peau. Очень важно объяснить ему, что же происходит в данный момент, объяснить ему его ощущения. Et on sait que lorsqu'un souvenir est associé à une sensation ou un sentiment, А мы знаем, что когда мы что-то запоминаем еще и на уровне чувств, il s'imprime d'autant plus fortement dans l'esprit de la personne. мы запоминаем это еще лучше. Slide suivante. Le lifting intense tire ses extraordinaires performances de plusieurs actifs naturels. Интенсивный лифтинг представляет собой совместное воздействие самых лучших натуральных компонентов. Comme l'a dit Corinne au début de cette présentation, Как говорила Корин в начале нашей презентации, nous avons sélectionné ces actifs parmi les connaissances anciennes des médecines traditionnelles. мы выбрали эти ингредиенты, эти активные компоненты, которые были известны на протяжении веков и веков в традиционной медицине. Par exemple, la gomme d'acacia du Sénégal Например, смола сенегальской акации est un polymère naturel qui est très riche en polysaccharides et en glycoprotéines. – это натуральный полимер, который очень богат полисахаридами и гликопротеинами. Ce produit, on en trouve mention dans le plus vieux manuscrit de médecine connu. И на самом деле этот экстракт использовался еще в самом древнем манускрипте, о нем написано. Ce manuscrit était rédigé par les Égyptiens Египтяне его создали, qui faisaient déjà un usage de ce produit. потому что они уже использовали смолу сенегальской акации. Slide suivante. Nous utilisons aussi le fucoïdan CF2. Мы также используем флюкоидан CF2. C'est un extrait d'une algue brune qui a des très grandes propriétés antioxydantes et régénérantes. Это очень сильный антиоксидант, который предохраняет наши клетки от воздействия свободных радикалов. Il a été découvert lorsqu'on a cherché l'origine du grand nombre de centenaires qu'on trouve sur l'île d'Okinawa au Japon. На самом деле на острове Окинава в Японии было очень много столетних жителей, то есть людей, которые смогли переступить черту в 100 лет. Les chercheurs ont découvert que ces habitants consommaient beaucoup de cette algue brune. И исследователи поняли, что в их питании есть что-то, что их отличает от всех других жителей. Они очень много использовали как раз-таки водоросли. Et c'est là qu'on a commencé à travailler sur les aspects médicaux de l'utilisation médicale du fucoïdan. Именно тогда и началась работа по использованию флюкоидана. Aujourd'hui, notre fucoïdan, notre extrait de fucoïdan est extrait d'algues récoltées dans un parc naturel à l'ouest de la Bretagne, en France. И сегодня флюкоидан – это тот активный ингредиент, который мы получаем благодаря экстракции в регионе Британии. Slide suivante. L'aloe vera est bien connu. Il contient beaucoup d'éléments positifs pour l'hydratation de la peau. Алоэ вера на самом деле очень знаменита. Мы знаем, что он способствует увлажнению кожи. C'est un cicatrisant, un régénérant des couches superficielles de l'épiderme. Это растение содержит полисахариды, укрепляющие иммунитет. Mais ce qu'on ne sait pas toujours, c'est que ce sont les Égyptiens qui sont les premiers à avoir utilisé l'aloe vera en cosmétique. Но вы, наверное, не знаете, что на самом деле египтяне были одни из первых, которые стали использовать алоэ вера в косметике. Slide suivante. Alors, nous utilisons aussi du guarana dans le lifting intense, dans le masque. Мы также используем гуарану в нашей маске. Le guarana est connu depuis très longtemps et utilisé par les Indiens d'Amazonie. Гуарана открыто используется индейцами Амазонии уже с давних пор. Il est utilisé en alimentaire parce qu'il apporte beaucoup d'énergie. На самом деле она очень много используется в питании, поскольку дает много энергии. Nous l'utilisons pour activer la microcirculation et améliorer l'irrigation cutanée. Мы ее используем для того, чтобы стимулировать клеточный метаболизм и улучшить микроциркуляцию. Slide suivante.
Donc voilà pour ce petit panorama sur les actifs de lifting intense. Так, вот вся та информация о средстве интенсивный лифтинг. Pour finir, n'oubliez pas que ce produit, comme tous les produits physiocosmétiques, est un produit 100% sûr. И закончить свою презентацию я бы хотел тем, чтобы добавить вам информацию о том, что интенсивный лифтинг – это на 100% надежное средство, что очень важно в сетевом маркетинге. Donc il est sans parabènes, Он без парабенов, sans conservateurs, без консервантов, non testé sur les animaux, он не тестируется на животных, sans ingrédients d'origine animale. он не содержит никаких ингредиентов животного происхождения. Il est fabriqué en France suivant les régimes de certification de l'Union européenne. Это средство произведено во Франции в соответствии со всеми стандартами европейскими. Il est certifié par des dermatologues indépendants. Оно сертифицировано независимыми дерматологами. Et encore une fois, il est formulé pour limiter les risques d'allergie. И опять-таки нужно добавить информацию о его формуле. Это формула, которая полностью исключает риск какого-либо возникновения аллергии. Voilà, je vais rendre la parole à Corinne. J'espère que ceci vous aura été utile. А теперь я передам слово Корин. Я надеюсь, что моя информация, моя презентация вам будет полезной. Et je vous souhaite à toutes et à tous une excellente soirée. И желаю вам всем доброго вечера. Merci Tania, merci Corinne. Спасибо, Таня, спасибо, Корин. Merci beaucoup, Jean. Спасибо большое, Жан. C'était, comme toujours, très intéressant, très instructif. Как всегда, было очень интересно. Мы подчеркнули много интересного и нового. Et nous ne répéterons jamais assez l'importance d'assister à ce type de webinar. И, как всегда, мне бы хотелось вам напомнить о важности таких вебинаров. La formation produit est essentielle. Потому что обучение продукции очень важно. Mieux comprendre le produit que vous vendez, c'est avoir un meilleur business, c'est développer son business. Чем лучше вы понимаете продукцию, которую вы продаете, тем лучше вы можете работать в вашей области. Nous sommes là pour ça, pour vous apporter le plus de soutien et de support possible. А мы здесь именно для этого, именно для того, чтобы дать вам как можно больше орудий для этого. Profitez de ça sans modération. Поэтому пользуйтесь этим в неограниченных возможностях, в неограниченном количестве. Merci beaucoup, Tania, pour cette traduction parfaite. Спасибо, Танюша, за такой перевод замечательный. Si vous avez des questions concernant ce webinaire ou concernant les produits, если вдруг у вас есть какие-то вопросы, которые возникли у вас во время этого вебинара или какие-то вопросы по продукции, nous vous invitons à adresser toutes ces questions sur notre adresse support. Вы можете все эти вопросы задать нам на наш адрес поддержки на сайте. Et nous y répondrons le plus rapidement possible. И мы постараемся ответить на ваши вопросы в самое ближайшее время. Bonne soirée à tous. Доброго вечера всем. Bonsoir Tania, bonsoir Jean et à très bientôt. До свидания, Таня, до свидания, Жан, и до скорого. Пока-пока.